Красоты и удобства много не бывает. В Белгороде завершают ремонт улицы Губкина от Костюкова до проспекта Ватутина. Работы проходят в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги». Протяженность участка почти 1,5 километра. В последний раз работы проводили в 2014-м. За 9 лет на участке образовалось много ям, а трафик транспорта вырос. На выезде из военкомата обустроили левоповоротную полосу и установили светофор. Привели в норму автобусную остановку. На пересечении улиц Губкина и Королева организовали островок безопасности. На ремонт выделили 100 миллионов 772 тысячи рублей. Работы идут по графику и будут завершены полностью к 15 июня.